Египетская сила. Ой, пап, прости. Это что за хрень? Я хотел ее починить, а то она плохо держалась. Зато теперь она держится отлично. Прости, пап, хотел тебе помочь. Зачем ты решила отбелить эти полотенца? Они были немного желтоватые. Они были желтыми. Желтый мой любимый цвет. Коля, что у тебя с дверью? У меня? Ты лучше у сына своего спроси, Самоделкина. Я же пытался тебе помочь. Ма, дай полотенце. Вот видишь, все желтое. Да, мам, да не Да полотенце. под это невыносимо. На, держи. Спасибо, мамочка. Да, а день только начинается.